Променял шалаш на тюремную камеру. Челнинский бездомный обвиняется в попытке убить своего соседа, с которым делил самодельное жилье. По версии следствия, конфликт между мужчинами возник вечером 6 октября. Той же ночью подозреваемый нанес товарищу 3 удара по голове топором. Нафиса Минязова попыталась разобраться в причинах кровавой драмы. Подходы к импровизированному жилищу, что с некоторых пор выросло под Боровецким мостом, как и полагается, охраняет собака. Громко лая, пес не подпускает незнакомцев с территории своих хозяев. На часах нет и 10 утра обитатели самодельного шалаша уже в состоянии сильного алкогольного опьянения. Такого, что даже вспомнить, как их зовут, получилось не сразу. По словам потерпевшего, он сбежал из больницы. Здесь привычнее. Как вспоминает свидетель разыгравшейся трагедии, все случилось ночью, когда 3 мужчин легли спать. Вот Ренат. Как тебя звать, я забыл. А рядом со мной лежал, вот кто его порубил. Я ничего не понял. Кто-то орет. Я просыпаюсь. И Ренат лежит, Илья, пожалуйста, протери. Ударил и топором ходил. Потом он сам же ментов вызвал. По какой причине мужчина набросился с топором на спавшего соседа, только догадываются. По версии следствия, в сентябре подозреваемый, он же хозяин шалаша, сам пригласил пострадавшего Рената жить с ним. 6 октября Ренат пригласил Илью. Втроем жили недолго. Хозяина шалаша после случившегося арестовали. Допрошенный в качестве подозреваемого пояснил, что преступление было совершено на почве обвинений со стороны потерпевшего, который обвинил его в краже спецсодержащей жидкости, в связи с чем подозреваемый взял орудие преступления и нанес им не менее 3 ударов в область головы. Свою вину подозреваемый частично признал. Мужчине предъявлено обвинение в покушении на убийство. Судом ходатайству следствия в отношении него избрано меры пресечения в виде заключения под стражу. Проводится комплекс необходимых следственных действий, направленных на установление всех обстоятельств произошедшего. Если его вина будет доказана, то в свой шалаш он вернется только через 15 лет. К слову, ранее бездомный уже 8 раз привлекался к уголовной ответственности, в том числе и за убийство. Нафиса Минязова, Эльмира Гайнуддинова, Андрей Буслаков. Вызов